Однажды в студенную зимнюю пору мы все помним эти слова про мужика, про мальчика, которые ходили в лес за дровами. Здрасте, здрасте, здрасте. Не удивляйтесь, но это снова я. И удивительная вещь. Я сегодня тоже ходил в лес по дрова. Но они мне были нужны не для того, чтобы я делал маленькую буратину, как папа Карло, а на самом деле для того, чтобы сжечь их в камине. И проблема заключается вовсе не в Некрасове и не в наших больших дремучих лесах, в которых есть колоссальное количество бревен, а в том, что их необходимо пилить. И, конечно же, у меня, как у настоящего папы Карла, есть все-таки желание сделать из полена буратино. Я этого делать не буду, потому что, как я уже сказала раньше, дрова мне необходимы для камина. Итак, настоящий камин складывается вот таким вот образом. Внизу идут большие дрова, они вот так вот сложены. Сверху идут дрова поменьше. Они складываются вот так. И наверху идет совсем маленькое бревнышко. Камины бывают разные. Например, настоящие. Вы берете эти дрова и поджигаете. А бывают камины декоративные, то есть искусственные. Есть портал, в котором складываются бревнышки, но их зажечь невозможно. И люди прибегают к разным хитростям. Например, они делают его электрическим. Но это некрасиво, потому что там все-таки нет настоящего огня. Странные декораторы, например, в камин кладут горшок с цветами. Но это совсем полная какая-то декоративная глупость. А я сегодня вам покажу, как можно и в настоящем камине, и в искусственном камине сжечь настоящий огонь, абсолютно не боясь за то, что бревна зажгутся. При этом огонь все-таки будет присутствовать. Итак, я подготовил настоящие березовые поленья. Но они не должны гореть. И ни в коем случае не должны даже случайно загореться. И для того, чтобы это не произошло, мне их необходимо пропитать специализированным составом. Я секрет его не буду держать в тайне. Это самый обыкновенный силикатный клей. Или, как его в народе называют, жидкое стекло. Силикатный клей, кроме своих свойств клея, обладает еще одним удивительным эффектом. Силикатные краски и силикатные клеи являются антигорючим материалом или антигорючим составом, которые ни в коем случае не должны загореться. Пожарные должны любить этот материал. И я, например, как художник, который какое-то время работал в театре, помню, что этим составом и этими красками обязаны были быть обработаны все предметы на сцене, чтобы они ни в коем случае не загорелись. И точно так же, как и все советские и российские театры, я обрабатываю бревна, которые предназначены для того, чтобы как бы гореть в камине этим составом, чтобы они ни в коем случае не горели. Вот абсурд. Кстати, если вы хотите свои бревна помыть, это вам никто не мешает сделать. Но поверьте мне, прилипшие кусочки грязи, всякие листики, всякие штучечки вполне будут пикантно смотреться. Очень будет такой, знаете, натуральный вид. И после того, как все бревна для камина
которые не должны гореть, обработаны антигорючим составом, конечно же, необходимо дождаться, пока он высохнет. На нашу передачу «Декоративные страсти» от вас, дорогие телезрители, приходит колоссальное количество писем. И на самом деле, конечно же, большинство из них не с восторгами, а с профессиональными вопросами. И вот одно из этих писем, которое написала Людмила Евдокимовна из города Омска. И здесь она пишет: «Марат, подскажите, пожалуйста, каким образом можно обновить импортную лакированную мебель? К тому же Людмила Евдокимовна пенсионер, и позволить себе дорогостоящие реставрационные средства она не может. Так вот, Людмила Евдокимовна, ни в коем случае не выкидывайте вашу замечательную мебель. Такая мебель, она же как память дорога. А лакированное покрытие от царапин можно отреставрировать. Возьмите самый простой гуталин коричневого цвета и вечером натрите этим гуталином поверхность лака. А утром возьмите подсолнечное или оливковое масло и нагрейте его на комфорке. После чего возьмите ватный или марлевый тампончик и наполируйте этим горячим маслом всю поверхность гуталина. После того, как оно высохнет, возьмите сухую ветошь и финально наполируйте всю поверхность вашей мебели. Царапин и пятен больше не будет. А если у вас есть какие-нибудь другие вопросы, то обязательно пользуйтесь почтой, интернетом, задавайте их. Я обязательно на них отвечу. Силикатный клей высыхает ровно 5 минут. И можно приступить к следующему действию. Из того огромного количества бревен, которые я от радости, имея в руках электрическую пилу, заготовил, мне необходимо всего лишь 3, так как композиция моя будет не очень большая. И вот я их отобрал. Очень красиво. Но теперь мне нужно их скрепить между собой. Для этого я беру дрель, в которую я вставляю достаточно широкое сверло и закрепляю. Мне также понадобятся палочки. Я буду пользоваться китайскими, но если у вас их нет, можно воспользоваться обыкновенными карандашами, деревянными. Итак, у меня в руках 2 бревна, которые красиво рядом друг с другом уложены. Я на глаз смотрю, где они соединяются, и в этом месте дрелью делаю дырку. Просверлив дырку, берем китайскую палочку, обмакиваем ее в клее, в том же самом, и всовываем прямо внутрь. Все-таки, что бы я ни делал, почему-то получается буратино. Но не тут-то было. Палочка мне необходима для того, чтобы закрепить оба бревна друг к другу. Поэтому на следующем бревне я тоже делаю дырку на уровне этой палочки. Посмотрим, что у нас получится. Палочка слишком длинная, но ничего страшного. Я смогу кончик откусить с помощью ножниц по металлу. И соединяем оба бревна. Отлично получилось. Теперь я кончик смочу клеем, чтобы они не могли разъединиться. Так вот густо намазываю и нанизываю одно бревно через палочку на другое. Теперь уж точно одно бревно никогда не откатится от другого. И они служат великолепной подставкой для третьего бревна. Теперь мне необходимо каждое из нижних бревен разделить на 4 части. Я беру рулетку и карандаш и делю бревно ровно на 4 части, делая все необходимые вычисления в голове. Если у вас не такая голова, как у меня,
воспользуйтесь счетной машинкой. И то же самое делаю со следующим. Ну а маленькое бревно необходимо разделить не на 4, а на 3 части. Мне необходимо будет новое сверло. Это сверло специализированное и похоже на бабочку или балеринку. Но оно называется сверло Форстнера по фамилии инженера, который его придумал. Я его снова засовываю в дрель и как следует закрепляю. Ставлю его острым кончиком в то место, которое я отметил на бревне. И запускаю двигатель. Вот он, двигатель прогресса. А иначе пришлось бы вызывать дятла. Работая такими сверлами, нужно соблюдать колоссальную осторожность. Во-первых, дрель должна быть мощная. Во-вторых, неплохо было бы, чтобы был помощник. А в-третьих, наверное, хорошо было бы, чтобы вы были мужчиной, так как руки у вас намного будут крепче. А мне пришло письмо, и не простое, а заказное, из Ростова-на-Дону от Марии Шаталовой. Кроме того, что она мне пишет кучу всяких приятностей. По поводу того, естественно, какой я, и какой потрясающий канал, и как все мы правильно делаем. Но она к тому же делится своими страстями, своими вещами, которые она делает собственными руками. И надо сказать, что они мне очень нравятся. И если у вас есть свои декоративные страсти, или вы что-то делаете своими собственными руками, присылайте фотографии, ваши идеи. Мы обязательно их покажем, а лучшие из них получат приз. Мы все почистили и помыли. Даже вымыли руки и вымыли сами. И эти квадратики в березовых поленьях тоже необходимо обработать. Для этого я снова беру силикатный клей, набираю из него несколько капелек волшебной жидкости и подкрашиваю это универсальным пигментом. И тщательно это все перемешиваю. Если у вас нет универсального черного пигмента, то вы можете воспользоваться просто черными чернилами или акварельной краской, или даже гуашью. Кстати, бывает клей в виде краски, и она уже сразу черная. Так вот, этой черной силикатной краской, которая у нас получилась, я начинаю прокрашивать лунки в березовом полене. Естественно, я должен это делать с песенкой. Некому березку заломать, некому кудряву заломать, люли-люли заломать, люли-люли заломать. А телеканал «Домашний» вместе с продакшн-компанией МБ Групп наконец-то выпустила DVD-диск, который продается в магазине. И на нем записана первая серия лучших программ. И вы можете дома в любое удобное для вас время их смотреть и делать то же самое вместе со мной. У меня у самого дома есть камин. Но даже несмотря на очень холодные зимы в России, я жгу его не всегда. Во-первых, жалко дерева, которое в нем сгорает. А во-вторых, это безумная морока. В-третьих, он дает колоссальное количество тепла. А у нас же дома сейчас отапливаются. Поэтому, в принципе, функциональная необходимость камина уже отпала. Но, несмотря на это, пламя
настоящий огонь, он всегда притягивает. И вот я придумал такой декоративный огонь. У папы Карла был тоже декоративный камин. Но он, к сожалению, не горел, потому что был нарисован на холсте. Это следующее поколение камина, который горит, безопасный и радует глаз. Вы можете его сделать где угодно и радоваться, наслаждаться настоящему огню и настоящим деревянным поленьям.